24 февраля, в годовщину начала войны, независимый социологический проект «Хроники» опубликовал очередное исследование общественного мнения в России. Мы с вами уже обсуждали, что опросы общественного мнения в нашей стране чаще всего проводятся не для того, чтобы узнать что-то об обществе, а чтобы в чем-то общество убедить. Обычно в том, что все поддерживают власть и одобряют ее деятельность. ФОМ, ВСОМ и Левада-центр раз за разом транслируют нам одну и ту же мысль. 80% поддерживают Путина, а остальные против него не возражают. Ну и есть малюсенькая часть отщепенцев, которые против, но их никто не поддерживает. Их, можно сказать, вовсе нет. Но в последние месяцы по этому кривому зеркалу поползли некоторые трещины, потому что люди, которых якобы нет, внезапно стали видны. Они оперативно организовались, чтобы выдвинуть кандидатом в президенты Екатерину Дунцову, а потом выстроились в очереди, чтобы оставить подпись за Бориса Надеждина. Люди снимали видео про эти очереди и выкладывали в интернет. В то же время другие люди чуть ли не всем райцентрам вышли к зданию суда в Башкортостане, протестуя против несправедливого приговора активисту Фаилю Алсынову. А жены мобилизованных надевают белые косынки и шарфы и каждую субботу возлагают цветы к вечному огню. Вопреки растущей репрессивности режима, протест становится все более заметным. В годовщину начала полномасштабного вторжения люди приносили цветы к памятникам в память обо всех погибших в этой войне и приходили в храмы, чтобы помянуть убитого Алексея Навального. Этих людей очень много. Только подписи за Надеждина оставили больше 200 тысяч человек всего-то за 2 недели. При том, что надо было 100. Это значит, что тех, кто хотел бы, но не решился, миллионы. Так почему же их не выявляют соцопросы? Мы уже говорили об очевидном факте, что многие россияне, которых не устраивает нынешнее положение вещей, просто избегают участия в опросах или отвечают не то, что думают. Однако проект «Хроники» нашел способ выявить общественное недовольство, которое стало видимым, но до сих пор не отражалось в вопросах. «Хроники» уже изменили наше представление о том, как россияне относятся к войне. Еще в октябре их замеры показали, что желающих продолжения войны стало меньше, чем тех, кто ее не поддерживает. Из результатов эксперимента, проведенного в январе этого года, видно, что больше чем у 50% россиян есть запрос на политический курс, полностью противоположный нынешнему. Чего хотят люди? Сосредоточиться на внутренних проблемах России, восстановить отношения со странами Запада, снять санкции и заключить перемирие с Украиной. Давайте сегодня разберемся в результатах последней волны исследования от «Хроник». В прошлом году «Хроники» провели 3 волны опросов – в феврале, в июле и в октябре. Я рассказывал о результатах в отдельном ролике. Так что мы можем увидеть не просто цифры, но и динамику. Особенное внимание исследователи уделяют отношению россиян к войне и мобилизации. С этого и начнем. Социологи ввели понятие «последовательный сторонник войны» и «последовательный сторонник мира». Дело в том, что не одобрять войну в России становится все опасней, и простой вопрос «поддерживаете ли вы войну?» становится неинформативным. Люди сейчас в любом случае склонны отвечать «да, поддерживаю», потому что «хочу остаться на свободе». Таким образом, в одну графу попадают и те, кто всерьез одобряет войну и верит в угрозу НАТО, и те, кто просто врет, чтобы не попасть в неприятности. Так что исследователи задавали респондентам не 1, а 3 вопроса. Как вы относитесь к специальной военной операции, поддерживаете или нет? Если Владимир Путин выведет войска с территории Украины без достижения целей СВО, вы поддержите это решение или не поддержите? И на что государству следует расходовать деньги в первую очередь, на армию или на социальную сферу? Последовательными сторонниками мира считаются те, кто не заявляет о поддержке СВО, согласен на вывод войск прямо сейчас, без достижения целей, и хочет, чтобы бюджет расходовался не на войну, а на мирные цели внутри России. В феврале 2023 года таких людей было 20%, в октябре – 18,5%, в январе 2024 – 19%. С октября прошлого года и до сих пор последовательных сторонников мира больше, чем сторонников войны. В число последовательных сторонников войны включали тех, кто заявил, что поддерживает СВО, при этом не одобряет решение вывести войска и считает, что приоритетным для госбюджета должны быть расходы на армию. В феврале 2023 года таких было 22%, в октябре их число уменьшилось до 12%. К январю 2024 снова подросло до 17%, но в целом за год сократилось почти на четверть.
Исследователи предполагают, что, возможно, число сторонников войны за последние несколько месяцев выросло из-за того, что у многих опрошенных сложилось представление, будто ситуация на фронте меняется в пользу России. То есть успехов особых у российской армии не было, а ощущения, что они есть, появились. Есть еще один важный параметр, на который ориентируется проект «Хроники» — отношение россиян к мобилизации. Поговорим о нем после небольшой рекламы. Есть тема, которая объединяет и путешественников, и недавних эмигрантов, и тех, кто работает из России на зарубежные компании. Это проблема с банковскими карточками. Пойди еще выясни, где точно не заблокируют, в банке какой страны лучше открыть счет. А главное, как не разориться при этом. Ведь лететь куда-то — это и несколько дней потерять времени, и кучу денег потратить. EasyPay.World решает эту проблему. Эта компания позволит вам получить работающую за рубежом карточку Visa или MasterCard в крупном и надежном банке стран СНГ или Турции. При этом вам не нужно туда ехать. Достаточно просто зайти в чат-бот, а карту вам доставят на дом. EasyPay.World — официальное юридическое лицо. Они работают вот уже 2 года и за это время заняли лидирующее место на рынке. У них более 30 тысяч клиентов, и им не блокируют карты. В каждой из стран, где EasyPay.World открывает счета, у компании есть офис. Так что любые проблемы с картами будут решаться сразу на месте. А если карточка нужна прям срочно, есть возможность получить ее всего за 1 день. При этом услуга не будет стоить каких-то космических сумм. Можно даже оформить рассрочку, если уже горит, а деньги вы прямо сейчас заплатить не можете. Вас также подробно проконсультируют, расскажут, как пополнить счет из России, как получить перевод, как уведомить налоговую. Почти все карты будут работать в Apple Pay. Вы сможете бронировать отели за рубежом, оплачивать сервисы и покупки в магазинах, переводить деньги родственникам за границей. Так что, если вы сейчас находитесь в России, но хотите иметь возможность тратить деньги за рубежом, обращайтесь за картой к EasyPay.World. По промокоду КАЦ будет скидка в 5%. Оставить заявку можно по ссылке в описании. Продолжаем. Отношение к мобилизации – еще один важный показатель, который изучает проект «Хроники». Респондентам предлагали на выбор такие варианты. Первый – провести новую мобилизацию, чтобы заменить тех, кто был мобилизован осенью 2022 года. Второй – оставить все как есть. Ни новой мобилизации, ни возврата тех, кого забрали 1,5 года назад. Третий – вернуть мобилизованных домой, а новых не набирать. Меньше всего гражданам хотелось бы новой мобилизации. За нее выступает всего 17%. А больше всего тех, кто хочет всех мобилизованных вернуть по домам и больше никого не забирать. При этом даже среди тех, кто заявляет о поддержке войны, почти никто не хочет новой мобилизации. Повторение кошмара позапрошлой осенью – самый непопулярный вариант. Также социологи спрашивали людей, как они относятся к движению жен мобилизованных. Почти 70% о них либо не слышали, либо сочли, что эта новость какая-то неважная. Но 29% сказали, что слышали о протестах и считают их важным событием. И это совсем немало, с учетом того, что движение существует всего несколько месяцев. В нынешней 12-й по счету волне опросов исследователи решили оценить различия образов будущего в 3 сценариях. Для этого они провели эксперимент. Именно он иллюстрирует, как велико несоответствие между запросом общества и тем, что может предложить ему власть. И как из этого несоответствия вырастает несогласие с властью. Выборку разделили на 3 равные группы. Первую группу спросили о будущем, в котором на выборах победил Владимир Путин. Вторую, что будет, если победит идеальный кандидат, за которого хотел бы проголосовать респондент. И третью спросили о том будущем, которого хотели бы сами отвечающие. Вот как это выглядело на примере одного из вопросов. Первую группу спросили, произойдет ли новая мобилизация, если выборы выиграет Путин. Вторую, произойдет ли мобилизация, если выиграет их идеальный кандидат. А третью группу спросили, хотят ли они, чтобы произошла мобилизация. Ответы респондентов показали огромную разницу между тем, какого будущего хотят граждане, и тем, на что они могут рассчитывать. И выглядит это так. Много хочешь, мало получишь. Граждане не хотят мобилизации. За нее высказалось абсолютное меньшинство, 15%. Но в том, что Путин после выборов тут же ее проведет, уверены уже довольно многие, 39%. На идеального кандидата надежды чуть больше, но все же четверть опрошенных, 26%, считают, что и он начнет свой президентский срок с призыва гражданских на войну. Такое же несоответствие видно в вопросах обо всех событиях, о которых спрашивали респондентов. Большой разрыв между тем, какого будущего люди хотят, и тем, чего они ожидают.
Большинство россиян хотят, чтобы война закончилась. Победой или перемирием, как угодно, но закончилась. Хотят, чтобы усилия правительства были направлены на решение внутренних социальных и экономических проблем. Хотят снятия санкций и восстановления отношений с западными странами. Словом, возвращение к нормальности. В то же время от Путина люди ожидают совсем другого – мобилизации и эскалации войны. И обоснованно предполагают, что государство продолжит на все деньги клепать ракеты и танки, а не строить дороги и больницы. В их представлении даже идеальный кандидат, за которого они бы проголосовали, не может ответить на их запрос. Возможно, это значит, что политическое воображение у многих заблокировано. Люди не могут даже представить себе политика, который будет представлять и отстаивать их интересы. Система не может устранить этот разрыв между желаемым и ожидаемым, не может удовлетворить запрос на мир и на решение внутренних проблем. Общество сейчас в той точке, когда любое политическое предложение, включающее возврат к нормальности, может вызвать энтузиазм и готовность к действиям. Изучая планы граждан относительно предстоящей электоральной процедуры, исследователи обнаружили 6 стратегий голосования. В них кроется ответ, почему при очевидной неудовлетворенности происходящим большинство опрошенных собираются голосовать за Путина. Респондентам снова были заданы 3 вопроса. Пойдут ли они на выборы, за кого из списка кандидатов проголосуют и участвует ли в выборах кандидат, за которого они хотели бы проголосовать. 46% опрошенных говорят, что Путин – кандидат, которого они хотели бы видеть в бюллетене, за него они и будут голосовать. Их стратегию назвали голосованием за кандидата Путина. Еще 16% говорят, что в бюллетене нет их кандидата, поэтому голосовать они будут за Путина. Это довольно типичное поведение избирателей. Если выбирать не из кого, многие поддерживают вероятного победителя. Этих респондентов исследователи назвали группой тактического голосования. Я бы назвал психологического голосования. У 12% есть свой кандидат, и это не Путин. Их всех объединили в группу голосования за другого кандидата. 6% своего кандидата в бюллетене не видят и голосовать собираются не за Путина. Их стратегию назвали голосованием протестным. У 9% нет кандидата, и они не знают, за кого будут голосовать. Их назвали затруднившимися. И еще есть 11%, которые не хотят идти на выборы. Дополнительные вопросы помогли выяснить, от чего зависит выбор стратегии голосования. Вполне ожидаемо оказалось, что те, кто получает информацию из телевизора, радио и газет, с большей вероятностью называют Путина своим кандидатом и собираются голосовать за него. Если же человек столкнулся с экономическими проблемами, если он осведомлен о проблемах в стране, то с высокой вероятностью проголосует не за Путина, даже если другие кандидаты в бюллетене ему не нравятся. Социологи также обнаружили корреляцию между отношением к войне и выбором стратегии голосования. За Путина с большей вероятностью проголосуют люди, поддерживающие войну, а голосование за любого другого кандидата показывает, что избиратель скорее не согласен с происходящим. Исследователи предполагают, с некоторыми оговорками, что война и милитаризация – это, по мнению граждан, программа кандидата Путина, а не единственно возможный путь развития страны. Российское общество сейчас находится в глухом тупике. С одной стороны, падение уровня жизни, война, санкции, потеря перспектив, дискомфорт от того, что власть все глубже влезает в частную жизнь. Это провоцирует рост протестных настроений в обществе, рост запроса на норму. С другой стороны, власть все время повышает ставки, запрещая любые проявления недовольства. Принимаются репрессивные законы, по политическим уголовным делам дают огромные сроки. Режим яро демонстрирует, что он бешеный и на людей бросается. Типа «не подходи, я за себя не отвечаю». Общество живет в недовольстве, страхе и апатии. В таких условиях система еще может какое-то время сохранять видимость солидарности общества с властью. Например, буквально на днях ФОМ опубликовал данные, что еще никогда за всю историю наблюдений россияне так мало не критиковали власть. Лишь 27% опрошенных сказали, что за последний месяц им довелось слышать в своем окружении критику в отношении руководства. Для сравнения, перед войной этот показатель был чуть меньше 50%, а до аннексии Крыма составлял 61%. Это вовсе не означает, что раз молчат и не критикуют, значит всем довольны. Это всего лишь свидетельство, что власть упускает возможность безопасно и цивилизованно ответить на запрос общества. Недовольство властью, недоверие к тому, что она транслирует, также видно по падению популярности пропаганды.
Медиаскоп фиксирует, что пропагандистские телепередачи перестали смотреть от 500 тысяч до 2 миллионов зрителей. «Вести недели» с Киселевым, «Москва, Кремль, Путин», «Воскресное время» с Андреевой, Скобеева с Поповым и Соловьев – все они потеряли десятки процентов своих зрителей. Совершенно не факт, что большинство наших граждан связывают свое разочарование и ухудшение собственной жизни с войной и режимом. Но чем дольше идет война, чем ощутимее разрыв между желаемым и ожидаемым, тем больше вероятность, что люди соотнесут одно с другим и будут готовы слушать своих близких, которые тоже видят эту связь. До завтра.